Привет, друзья! Достала я сегодня третий кусочек теста для пиццы, которое у меня хранилось в холодильнике. 2 дня мы готовили пиццы, а теперь уже пицца надоела. Решила что-то другое приготовить. Вот здесь у меня замороженный укроп, петрушка. Здесь у меня сыр сулугуни и лук, который стрелочкой уже пошел. Сейчас я сформирую лепешку такую с бортиками. И на режиме пицца я ее испеку. Достала я тесто из холодильника, поставила на котел газовый, который у меня тепленький. Вот. Пока туда-сюда оно у меня и нагрелось. Так что можно утречком встать, поставить его, пока дела делаете утренние, оно подогреется, раз, и на завтрак его приготовить. Пицца из него идеальная. На второй день тесто даже лучше, чем первый. Вообще, я вчера пекла, день пограничника был, праздник моего мужа. Шикарная была пицца. Но мы выставили на его канале, просто как бы показала стол. Да и все, и поздравила он друзей. Вот так вот я сделаю. Не очень большую. Будет такая. Не хочу тонко даже. Короче, на вкус и цвет все фломастеры разные. Вот так. Будет много начинки. И на раз поесть. Что ее оставлять? Сейчас я все сделаю и покажу. Значит, духовку поставила греться сейчас. 220 градусов. Верхний тен, малый гриль. Конвекция, нижний нагрев. Первый уровень снизу будет. На противень положу тефлоновый коврик. Ну вот так у меня получилось. Надо было лепешку разделывать сразу на коврике тефлоновом или на пергаменте. Потом переносить ее было, конечно, мотота. Сюда я все уложила. Духовка греется. Значит, как согреть еще можно тесто? Ну, в тарелочку вот поставить, допустим, мою емкость в тарелку с теплой водой. Но она будет греться где-то около часу, это тесто. И все. Сейчас поставлю духовку, испечется, покажу. Друзья, за 7 минут испеклась моя лепешечка. Посмотрите, все как я люблю. Вот тесто. Я положила еще сверху сливочного масла. А вот посмотрите, донышко. Вот оно, пропеченное. Вот. Вот она, красотка. Тесто тоже пропеклось. Вот с зеленью сыр. Очень вкусно. Готовьте. 3 дня подряд можно печь, что хочешь из этого теста. Спасибо автору рецепта. Ссылку на ее рецепт оригинальный размещу. Всем пока!